друзья. Наш вечер продолжается. Настроение хорошее? Не слышу. Подарки будем получать? Хорошо. Тогда, дорогие мои, вот это подарок от молодых. Еще один бокал. Достанется, ну конечно, этот столик у нас уже не хочет участвовать. Евро, доллары, все прям. Осталось только машину, это понятно. Итак, дорогие друзья, вот эта кружка счастья сейчас достанется тому из вас, кто последний назовет мне любую русскую народную, либо русскую эстрадную песню, в которой есть мужское, либо женское имя. Вот кто последний называет, тому с удовольствием вручает. Вот кто последний? Песни, в которых есть мужское, либо женское имя. Как? Катюша, да. Мы уже сказали. Еще. Наташка, Наташка. Какая Наташка? Другая? Наташка, Наташка. Шар воздушный получите. Днем вы в космос полетите. Поздравляем вас с самого начала. Два. Ура. Четыре. Пять. Лады, ура. Семь. Восемь. Девять. С вас с самого начала. Четыре. Ура! А семь? Вот ура. Десять. Одиннадцать. Ура! Ура! Аплодисменты. Раз, два, три, к сожалению. Кто же вы попадаете? По очереди начинаем с вас. Один. Два. Ура. Четыре. Пять. Ура. Семь. Восемь. Ура. Десять. Одиннадцать. Ура. Ура. Аплодисменты, дорогие друзья! Хороший народ! Вот этот молодой человек! Но тем не менее, не будем делить на побежденных и проигравших. Давайте вручим подарки и главному щитоводу, и этой очаровательной даме, которая не побоялась, вышла. Это вам сладкие призы, держите, это тоже вам. Ну и это вам. Спасибо большое, не уходите, не уходите. Дорогие друзья, я предлагаю всем вам наполнить свои бокалы, потому что главный щитовод сегодняшнего вечера хочет поздравить молодых. Правильно? Правильно. Итак, наполняем бокалы, аплодисменты. Что мы сейчас с вами не будем делать? Итак, участники готовы? Музыка готова? Поехали! На дороге шел я молча, и была она пустая и длинная. Только тряпнула горбушки, что ли, мочки, и руками отвела тишина. А ты давай, и представь. Широкая из пати была, места мало, и небо было мало, и земли. Широкая из пати была, места мало, и небо было мало, и земли. Ослепительно была молодой. Ах, это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья. Действительно, это отцовская любовь, это сердце отца, которое любит, которое ценит и которое дорожит. Надеюсь, что любовь родителей будет всегда играть эту замечательную молодую пару. Под ваши бурные аплодисменты я прошу внести в этот замечательный зал свадебный торт молодых. Аплодисменты!